Всем привет, мой любимый расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что двери откроет? Загадывайте свое желание, пока горит эта свеча. Особенно актуально на продажу и покупку недвижимости. Обязательно произнесите свое имя. Итак, стучит. Борьба, конкуренция, справедливость. Так, что стучит? Смотрите, будет происходить или сейчас происходит конкуренция, борьба какая-то, либо в делах, в работе, либо в партнерстве. Бывшие здесь могут столкнуться лбами. Или сейчас гремит. Сила, трансформация, старшие арканы. Сможете взять себя в руки, взять ситуацию, да, в свои руки. Сможете решить не без потерь, но эти потери нужны, чтобы было что-то лучшее и большее. То есть по пажу вы найдете выход, потому что вся сила в ваших руках. Если был развод и что-то с детьми здесь, ваши дети останутся с вами. Если вы действительно этого желаете и за это боролись. Также здесь эмоциональное состояние налаживается. Так, стучит, гремит. На пороге стоит для вас. Старшие арканы, господи. Этот расклад благословлен буквально. Что я могу сказать? Так, вы женщина сильная, несмотря на то, что вы мягкая. Да, вот как так? Смотрите, если были непонятки с мужиком, с каким-то, то с другим, здесь идет восстановление. Или же своего душевного плана, когда вы действительно выравниваете через какой-то этап, через какую-то сложность свою энергию, энергетику, и у вас буквально у кого-то предложение здесь идет. Судьбоносные очень сильно перемены. Вы владеете буквально вот 4 стихиями здесь, но не могу сказать иначе. Маг, вы сила, иерофант. Я знаю, куда мне идти, я знаю, что мне делать. Вау, классно, классный человек здесь пришел на расклад. Так, и двери откроют, что для вас? Что для вас двери откроют? Жизненный опыт вам поможет, безусловно. Начинание, гармония с собой в первую очередь. Королева Пентакли, либо женщина, которая поможет вам, либо вы сами. Хватит быть мягкой, хватит быть гибкой, но вы здесь в разных энергиях. Королева мечей это и воздух может быть у нас присутствовать, и королева пентаклей, земная стихия, и водная, но скорее всего по магу вот сочетается у вас все эти энергии, где надо под ситуацию подстроиться, вы включаете ум и логику, где надо вы становитесь мягкой где-то и с кем-то, да, и где надо вы понимаете, что надо приземлиться, на одних чувствах не уедешь. То есть по итогу, что уже буквально откроет ваши двери, это понимание того действительно, что все, я к чему-то пришла, я прошла жизненный опыт, то есть приходит понимание и принятие, даже у кого-то рост финансовых каких-то благ или рост вообще ресурсности, да, становление себя, бизнеса, будете останавливать себя иногда, дабы опять начинать что-то, но начинать это по-доброму. То есть не совсем тупик, остановка, стагнация, а жертва какая-то, жертва та, которая вам нужна. То есть подвешивать немного ту ситуацию, которая есть, дабы научиться чему-то новому для дальнейшего продвижения себя во что-то новое. Если смотрит меня мужчина, здесь женщины вас окружают, они буквально захватят весь ваш мир, и благодаря этому у вас все получится. Также вы можете находиться в таких энергиях, да, более мягких, нежели тот же самый там, король жезлов, да. Ой, не вышло, ну, значит вышло, раз сказала. Жезловая энергия, король жезлов, это опять же мужчина упрямый, мужчина знает, что ему делать. Да, есть опыт, вы его возьмете, вы им воспользуетесь. Повышение квалификации здесь возможно, да, вот император. Либо помощь, союзник, либо вот, если смотрите на любовь, да, ну,
Вот, кстати, открыла императрица здесь. Либо люди вам помогающие, либо вот у вас вот именно вот закоренелость партнерства император-императрица. Про любовь давайте. Ладно, так хочется. Про любовь в любовной сфере. А тут как будто все про дела, про жизнь, про быт. И я не останавливаюсь, мне не тяжело, ну, мне тяжело, но благодаря тому, что я прошел или прошла какие-то этапы, я двигаюсь дальше. Про любовь интересно. А гармонизация, стабилизация, верховная жрица. А вы сами знаете, что вам надо. А вы сами знаете, что вам надо сейчас, в каком направлении смотреть на любовь, на дела какие-то или все вместе совмещать. И вы сами знаете, у вас интуиция прекрасно работает просто. Просто замечательно. Доверьтесь своей интуиции. Ну, смотрите, здесь карты такие. Выход из тяжелого морального, материального положения. Движение, взлет. Да, вот она, стабильность, ресурсность. Да, может быть, еще будут горки, да, так скажем. То вверх, то вниз. Но вы совсем справитесь. Пока-пока.